Хорошо, что живой, здоровый, вернулся. А принцесса, бог с ней, проживем и без нее. Со счастливым возвращением, ваше высочество. Со счастливым. Для вашего отца и матери. И для всех в этом доме. Кто это? А разве ты не помнишь? В день твоего отъезда к нам постучалась гостья. Нам стало скучно без тебя, а бедной девочке было некуда идти. Вот она и осталась у нас. Хватит хлопотать, милочка, садитесь, выпейте чаю. Мне, право, не хочется. Пожалуйста. Садитесь. Прошу вас. Какой вкусный чай. И пирогом из кухни пахнет. Он же у меня сгорит. Пойду помогу. Это же яблочный, мой самый любимый. Я знаю. Откуда? Здесь только о вас все думали, говорили. Зачем же я уехал отсюда, где обо мне столько думали? Ну как жить, не повидав свет? Самый лучший свет – это свет родного очага. Мне столько пришлось испытать. Я знаю. Как жаль, что она не принцесса. Ну, откуда вы знаете, ваше величество? Уверяю вас, она самая настоящая принцесса, только попавшая в трудные обстоятельства. Ну, мало ли, что она говорит. Эти сказки о злой мачехе, выгнавшей ее из королевства. Не всякая сказка неправда, ваше величество. Мне что-то подсказывало внутри. И когда вам было плохо, у меня там все сжималось. Сначала, когда вас обманули. Потом, когда опасность грозила вашей голове. Потом, когда вас постигло тяжкое разочарование. Но почему же мне ничто не подсказывало? Зато сейчас, кажется, у меня там что-то сжалось внутри. Вам плохо? Нет, мне так хорошо. Как никогда еще не было. А я утверждаю, что она самая настоящая принцесса. Ведь все это время она помогала мне по королевству. Кому как не мне знать это? У нее и ум, и честь, и доброта. Настоящая принцесса. Она славная девушка, но принцесса – это что-то воздушное. Вы взгляните на ее руки. А вы взгляните на мои. А разве я не королева? Ну, хорошо. Давайте устроим ей испытание. Какое испытание? То самое, которое устроила мне ваша мать, когда я была еще вашей невестой. Вы помните, ваше величество? Какая чушь. Какая чушь. Положи хоть целое бревно, и глазом не моргнет. Она спит на жесткой кровати и ничуть не жалуется. Она просто деликатна, дорогой мой. Деликатна, как истинная принцесса. Ну хорошо, будь по-вашему.